Здравствуйте. Свое выступление я хотел бы начать со стихотворения, которое многие из вас уже слышали. Оно называется «Шагают молча». Где-то далеко народ в своих пещерах спокойно смотрит новости в хрустальном шаре, воспринимая всякий бред на веру, и это их ни капли не смущает. А я иду асфальтовой дорогой длинной, смотрю на небо, словно на икону. И полнолуние впивается мне в спину, шагаю молча, в голове играет Морриконе, и строчки возникают сами по себе. Откуда и зачем, я сам не понимаю, да и другие не подскажут. На селе, по старому обычаю, все хаты с края, пустые их окна. С них летят осколки пламени, они играют на снегу молочном. И не боятся показаться странными, на всех вокруг, все ходят молча. Представьте ситуацию. Мост где-то далеко внизу, река. На мосту стоит группа людей. Они наблюдают за пареньком, который стоит за перилами. Этот парень смотрит вниз, закрывает глаза, делает вдох и прыгает. Я падаю, господа. Я падаю. Меня ничто не держит. Нет, я лечу. Дыхание замерло, и сердце сбилось. Правда, это мелочи, они мне по плечу. Мозг выдает со скоростью компьютера изображения, порою странные, из жизни, из моей, разбитой на минуты, как киноленту на большом экране. И наглые, как никогда, эмоции в меня врываются пассатами, и все это чудовищными порциями. А мне плевать. Я падаю. Я падаю. В этот момент трос, привязанный к его ногам, натягивается. Парень окунается в воду и вылетает обратно. Раздается крик восторга, финалом которого служит «Хочу еще». Сеанс одновременной игры в почти шахматы. Короткой рокировкой, подводя рисунок, небрежно начатый штрихом с Е2, чужие нервы натянул, как струны, да так, что не порвал едва. Он прост, но все-таки игрок со стажем, любитель взять под эндшпиль пешку на проходе. Не тратя зря минуты, он каждый новый день игру свою выводит. Его игра — это почти что мания. И, в общем-то, не важно, правый, виноватый. Его вперед толкает лишь желание ударить с вилки и накрыть всех матом. Да только все фигуры потерялись в битвах странного какого-то местного значения. И знаете, не это самое обидное, а то, что счет по партии ничейный. Спасибо.